от кашля ночью. 250 миллилитров молока. Доводим только до кипения, но не кипятим. 1 чайную ложку шалфея. Настаиваем 15 минут. Бутера чуть не выпил. Знаменитый африканский мед. Прямые поставки из Африки. Так приятный, сладенький, полезный. Сам цимус съел. Все, всем хорошего настроения, здоровья. За 30 минут нужно употреблять до сна. Все, я